Вечер. Сегодня будем готовить в камине крылышки. На улице сильно холодно. Сейчас прогорят дрова. Мы разровняем угли и поставим вот такую рамку. Вот она, на ней можно жарить шашлыки. И получится как в старых печах, которые готовили наши деды, бабушки. Такая была печная, как ее большая. Многие разобрали их, но она и много места занимала уже. А те, кто оставил, облагородил, конечно, до сих пор в них пекут паски, хлеба очень хорошие. И оно как бы и тушится, и вместо тандыра зимой использовать можно. И мы вот на такой штуке, вот уже заготовили крылышки, замочили. Вот на такой штуке поставим вот такую рамку. И вот как раз будем на ней, ручка будет наружу, не будем закрывать. И будем только перекладывать. Пока на этом все. Сейчас мы разровняем угли. Жар какой сильный. Разровняем, пускай они немножко еще догорят, потому что все погорит у нас. Вот подождем еще, пока они сгорят. Сильно нагрелось, уже все это горячее. До утра остывать будет, греть. Комин еще будет весь дом. Уже дрова практически перегорели, нагорело углей много. И мы сейчас будем уже закладывать крылышки, покажем, как это все. Сейчас пойдем подготовим. Вот угли у нас уже нагорели, мы приготовили крылышки. Сейчас поставим вот эту штуку, на ней тоже удобно шашлык жарить. Поставим ее пока на низ. Полочку. А на нее мы уже установим вот так вот на углях. И сидим рядышком, только успеваем переворачивать. Вот уже будем смотреть. Смотрите, как оно пожарилось.